Украинские беспилотники-бомбардировщики 27-й Печерской бригады Нацгвардии снова показали класс. На этот раз их добычей стала российская система дистанционного минирования земледелия. Командующий Нацгвардией Александр Пивненко сообщил об этом и показал видео работы наших операторов. Все произошло на запорожском направлении. Оккупанты используют земледелие, чтобы в ускоренном режиме засеивать землю минами. Такой себе трактор апокалипсиса на колесах КАМАЗа. Но долго поездить ему не удалось. На видео видно, как украинский дрон замечает эту махину и начинает методично осыпать ее боеприпасами. Машина пытается двигаться дальше, но беспилотники буквально преследуют ее сверху. После серии точных попаданий — взрывы, огонь и все. Земледелие превратилось в обычный костер посреди дороги. Интересно, что эта система вообще задумывалась как средство быстрого создания минных полей на дистанции до 15 километров. То есть россияне хотели усложнить жизнь нашим бойцам, а в итоге сами остались без еще одного чуда техники. И это не первый случай. Ранее подобную систему уже жгли ФПВ-дроны украинских сил специальных операций. Короче, теперь у рашистов новый вид посевной. Земледелие взошло и сгорело. Вот так украинские дроны снова доказали, что никакая российская техника не спасет захватчиков. И это только начало. Подписывайтесь на канал, чтобы видеть, как наши уничтожают оккупантов и их железные игрушки.